Всем привет! Вот у нас появилось дома еще одно чудо техники. Сам камин купили осенью, наверное. Вот он полгода у нас лежал на балконе. Сделали короб для него. Повесили. Так, стоял когда декоративный у нас камин. Он просто включался от умной розетки. То есть сразу подавалось питание, он загорался. С этим возникли сложности. Так как розетка подает только питание на камин, сам камин работает от пульта. Проблемы решили с помощью Яндекс.Пульта. Теперь все работает. Алиса, включи камин. Функция обогрева, то есть получается настроили все необходимые параметры сразу. И то есть она включает его сразу по разным параметрам, как надо работать. Там температура выставлена, громкость, яркость. То есть она включает. Настроили сценарий. Вечером домой, когда приходишь, у меня по-старому стояло по зимнему времени в 6:30 у меня включается вся техника. То есть она его включает, в 12 ночи выключает все. И также можно голосовой командой включить-выключить, то есть в телефоне, естественно. Как-то так. Кстати, изначально была идея, которая уйти от проводов. Она почему-то усугубляется с каждым новым прибором. Сейчас буду как-то решать, чтобы убрать все эти удлинители, спрятать куда-то. То есть с ними как-то не очень красиво выглядит. Плюс у него нагревательный элемент еще встроенный. Надо как-то это все придумать, чтобы провода не повреждались во время эксплуатации. Ну, красиво, удобно. Алиса, выключи камин.